на танке фоткалась. Я хожу с вентилятором. Мне очень жарко. Все, наступил тот момент, когда мы съебуем с этого ужасного номера и переезжаем в другой отель. Следующий отель выбирала Таня. Как бы знаешь, тут выбор не особо большой. Мы сейчас ждем мужика, который поможет нам по этим длиннющим коридорам и ступенькам понести эти чемоданы. Ну что ж, прибыли мы на место назначения. Таня выбрала отель, который находится на бассейне. Вот здесь виллы и огромный бассейн. Это бассейн Ворлд. Да, да, да. Таня просто все время очень сильно хотела купаться. Мы сняли этот отель на 5 дней, потому что так и не придумали, куда дальше ехать, в какой город. Поэтому сняли отель поблизости на 5 ночей. Так, мы уже номер, мы уже находимся в номере. Этот номер называется в этом отеле Супер Люкс. Он находится на последнем этаже. Здесь вот такая вот есть терраса. Опять джакузи. Хотя мы никогда не используем джакузи. Но тут такая мощная именно джакузи на двоих человек. Вот есть шезлонги. И никого не видно. Мне нравится, что этот отель находится прямо у подножия горы. Внизу бассейны. Таня выбирала максимально спокойное место, чтобы не было ни русских, ни украинцев. И выбирала тот отель, который не сотрудничает с турагентами вообще. То есть тут можно забронироваться только самостоятельно. У некоторых номеров прям из балкона спуск в воду. Но мы специально не выбирали нижние этажи, потому что у тебя под балконом будут плавать дети, это не совсем комфортно, поэтому мы выбрали на верхнем этаже. Заселились мы сюда на 5 ночей, потому что мы до сих пор не придумали, куда путешествовать, куда ехать дальше, в какой город. И поэтому мы сняли опять-таки в Алюденизе этот отель, чтобы думать, куда поехать дальше. Потому что что-то у нас с идеями туговато сейчас. Стоимость проживания 5 ночей в этом отеле 24 700 гривен. Около 25 тысяч гривен это где-то 900 долларов дороговатый отель, ну, для этого региона, потому что остальные отели тут гораздо дешевле. Но зато он находится на очень тихой улице. Тут спокойно, тихо. И сейчас я вам покажу весь номер. Здесь гостиная. Этот номер похож больше на апартаменты. Квартира. Как квартира. Вот. Да. Есть вот такой вот диван. Ну, за шкаф. Видно, все ну, ну но по крайней мере, и... новее. Тут есть даже кухня. Можно даже при желании что-то приготовить, пожарить ирина, яичницу, ирина. есть тостер, можно тост сделать. Я не сильно люблю, когда окна расположены вот так вот. Не пришлось тащить самому. Я тут смогу монтировать, никому не мешать. Так, и спальня. Смешно. А, телевизор очень смешной, такой, блядь, ну, ну туркиш стайл. И вот этот tv -тюнер. И вот такая просторная довольно спальная комната. Вот, для вещей столик тут также можно выйти на террасу да видите и что тут еще а ванная комната тоже просторная смотрите какая широкая раковина вот окно не сверху только. что не закрывается ну, душевая кабина ну, душевая, могли бы здесь поставить ванную да, конечно но они подумали если стоит джакузи на террасе то зачем вам ванная? у мини-баре бутылка просто воды но это же не сертифицированный отель это просто бутик отель а, два кондиционера да, есть вот кондиционер есть здесь и кондиционер есть здесь ну мне нравится я ломался таня предлагала мне этот отель мне он не нравился я не хотел меня что-то смущало но в итоге я доволен что мы его выбрали можно здесь позагорать никто не это видит это да, вид на горы. Вечером представляю. Так и море видно, смотри. Это что, Уединенный уголок такой. Мне нравится, так что я рад, что я послушал Видишь? Таню. Так что Таня сразу можешь прыгать в бассейн. Людей в отеле мало. Купается всего лишь пару человек. И здесь есть и прачечная, где можно постирать свои вещи. Может ты все-таки полетаешь на параплане? Я там убью. Таня переживает. Таня боится летать. Я не везучая. Во-первых, я боюсь высоты. Это мой поступ. Ты сначала праздник. согласилась, а потом сказала, я что нет. Я приехала сюда, увидела, как это все происходит. Таня, это офигенно. Саша, я боюсь высоты и плюс я не везучая. Вот эти парашюты, парапланы, это то, ради чего вообще сюда стоит ехать. Это самое лучшее, что происходило со мной за последнее время. Ты должна попробовать? Я думала, это я. Таня, ну ты само собой. А прикинь, если мы вдвоем полетим. Хочешь, я еще раз Втроем, а не вдвоем. В четвером тогда. Хочешь, я с тобой еще раз поеду? А что, в четвером гуфи еще будет? Какие? Гуфи не будет. А гуфи спереди можно прицепить. он же тоже хочет. Я буду, если полечу, то только гуфи прицепить. Ну, прицепишь сверху гуфи. Он тебя больше любит, кстати, чем меня. Почему? -то. Потому что ты его с чемодана не достаешь. Ну что, полетим все-таки? Я сейчас в бассейн подойду. Смотри, Танечка. Видишь, я довольна. Видишь, хорошо, что я сняла этот номер, а не вот тот снизу. Правда? Да, мне тут сразу понравилось. Здесь Смотрите, Таня хотела вот эти номера, которые выходят сразу в бассейн. Я был Просто против. Просто этот номер на 10 тысяч дороже. Этот стоил 25, а тот 15. И здесь закат будет видно. И, кстати, в проживании включен завтрак. Что не нужно утром никуда бежать, искать, где поесть. Ну, я довольна. Все, я купаться. Ну давай, гоебаться ты. Ну все, первым же делом моя Таня отправилась в плавание. Уплыла. Уплыла надолго. нашего отеля находится мечеть. А, вот я вижу, кстати, ее. Она прям вообще рядом, через ну, метров 150. Видно эту вышку. Но они вроде с 5 утра начинают. Вот, или в 5, или в 6 утра. 5 утра они вот это начинают песни петь. Да я просто покажу бассейн и территорию немного. Вот и так вот. Таня хочет матрасик, да? Ну, здесь, Купим в супермаркете или где-то. Ну хорошо, видите, людей нет вообще. То есть пусто. Пару человек всего лишь здесь проживает. Вот, ресепшн небольшой. Сумки сразу нам наши принесли. Вот, это детский бассейн. А, ну вот кстати, тоже. Вот, и зеленый газончик. Да. А потом, например, ну, здесь, кстати, уютно. Тут можно поиграть в бадминтон. Вид красивый. Да, вид классный открывается, офигенный. На горы, елки эти, очень красиво. Здесь можно поиграть в волейбол, футбол, да? Меча погонять. Можно меча погонять-то? Люблю гонять меча. Были бы у нас детки, так у нас же есть гуфи. Так что мы с гуфи будем продолжать обучение. Так, ну все, идемте. Вот выход, в город. Этот отель, кстати, недалеко находится от набережной. Вот такая вот улица вниз к пляжу. Вот море в конце. Угу. А да, очень похоже на Португалию. Вся Португалия в такой плитке. Ну, старый город именно. Сейчас пойдем есть Дораду или что-то в этом духе. Кстати, и Дорада здесь водится в море, ее ловят в огромном количестве, поэтому здесь Дорада везде свежая. И вот только на следующем квартале уже начинаются сувенирные лавки и магазины. Знаете, чувство свободы, что мы вырвались с того отеля. С того заточения, с того номера и вообще со всего. Хотя там красивая территория, но все равно хоть ощущение, что мы вырвались на свободу. Пришли мы с Таней в итальянский ресторан на набережной. Тут прям на берегу моря. Заказали пиццу, Таня. Что ты будешь есть? Я пью пиво и после того, как мы поужинаем, я Таню поведу на Ликийскую тропу. Принесли наш заказ. У меня вот такая вегетарианская пицца и еще почему-то сразу принесли десерт – блинчик с яблоками. Таксист нас привез на тропу. Мы с Таней начали нашу пешую прогулку. Закат будет где-то через часа полтора. В начале пути идти очень просто и легко, и здесь прохладно, кстати. Но если начать подниматься в гору, как мы поднимались тогда, то да. Вернулись мы с Стани обратно в отель. Сходили мы по этой тропе. Но вечером, оказывается, туда ходить, что-то все упыли. Но оказывается, что вечером туда ходить вообще не стоит, потому что солнце находится с этой стороны и полностью засвечивает все. И ничего не видно. Вообще ничего не видно. Нет того эффекта, как утром. Я вот думаю, может джакузи включить покупаться и выпить пиво. Вечером так хорошо, спокойно. У меня тут загружается влог. Тут хотя бы можно загрузить влог. Я не скажу, что интернет тут хороший, он слабоватый, но грузится и работает, и стабильно. В Турции популярно вот это пиво, кстати, неплохое. Его очень часто подают в ресторанах. Одну бутылку короны. Напиток из детства. Капри, капризон. Я же не... Бля, как я ногой ударилась. Что тут очень скользко. Ну так давай, закрывай. Мой влог почти загрузился. 96%. Ванна набирается. Ах, заебись. Реально тут лучше, чем в том отеле. Пиво в джакузи. Заебись. Набралась моя ванна, и Таня сейчас включит джакузи режим. Тут нормальный джакузи, прикольно, кстати. Не так, как, знаешь, там, лишь бы для понта. Ого, да. Загрузил только что новую фотку в Инстаграм. Сейчас покажу. Саша продолжает работать в своем офисе, да? Мой бизнесмен Мой зарабатывает денежки. На следующий отель. Да. А что с водичкой, непонятно. Это я моюсь так. Очень странное